Я всех приветствую, друзья! У нас опять наступили выходные, и мы, конечно же, вырвались на рыбалочку. Я думаю, по названию вы уже догадались, что сегодня рыбалочка не на Десне, и не на Малой речке, а на Днепре. Приехали мы вчетвером, вот, на старое русло речки Днепр. А вон там, ниже по течению, примерно километра 2-3, идет основное русло Днепра. Напарники будут упираться на фидер, хотят половить белую. Также будут пробовать на поплавчанке. Ну, а я буду искать хищника. Я смотрю, все лодки идут туда, прям на русло. Здесь никто не пробует ловить хищника. Поэтому нужно попробовать. Здесь есть коряги, хорошее течение, глубина. Мне уже примерно рассказали, где здесь яма, где здесь мель. Примерно уже понял. Так что для начала попробуем поймать судака или щуку. Ну а потом будем смотреть по ходу дела. Кстати, да, мы приехали с ночевкой. Будем оставаться здесь на ночь. Какой бы клев ни был, уже никуда переезжать не будем. Так что смотрите, надеюсь, будет интересно. Я уже накачал лодочку, собрал снасти. 2 спиннинга, один от 12 до 35 грамм и один от 2 до 8. Уже все заряжено, лодочка собрана, так что погнали. Погодка, как видите, вообще бомба, класс, можно сказать, весенняя. Но сегодня уже последний день зимы, завтра уже будет весна. Ну, выдвигаемся к черту, как говорится. Здесь, видите, такая как бы забока. Я сейчас хочу встать на якорь как раз по грани течения и вот этой вот забоки. Так, ну вроде бы как-нибудь выставился примерно так, как хотел. Для начала заряжаю такую приманочку под натуралку, потому что солнце, вода прозрачная. Взял спиннинг до 35 грамм, грузик 26 и погнал. Посмотрим, что здесь и как. Но здесь смотрю, в основном все ловят на фидер. На спиннинг ни одного не вижу рыбака. Так, первый заброс, тишина. Посмотрим, что будет дальше. Уже где-то с полчасика бросаю на джиг. Уже третий якорь сменил. Поклевок нету. Нашел вот такие интересные коряжки. Здесь тоже тишина. Пробовал менять приманки. Все по нулях.
Если дома я знаю каждую коряжку, каждый омуток, где можно поймать рыбу, то здесь вообще у меня нету понятия, где ее нужно искать. Ну, пробую такие, на мой взгляд, перспективные места, участки. Ну, посмотрим еще. Часик поупираюсь. Если поклевок не будет, думаю, поедем рыбачить на фидер. Я вообще смотрю, так на берегу одни фидеристы сидят. А спиннингистов совсем мало. Там пару лодок всего видел и все. Вот видите, такие коряжки красивые в воде лежат. Глубина до 5 метров. И все, тишина. По теории здесь же должна быть рыба. Жесть, друзья, вот это только что поклевка была. Сход красивой рыбы. Окунь был. Такой, наверное, грамм под 400. Взял уже спиннинг с маленьким тестом. Буквально 5-я проводка. Такая поклевка жадная. Исход. Жаль. Зашел в такую забоку небольшую. На русле вообще 0 поклевок. На течении там. Ну вот, друзья, есть первая рыбка. Иди сюда, подружка. Мелкий щупачок. Все-таки вымочил я его. Совсем небольшая щучка. Беги, слишком уж ты мала. Поймаем там что или не поймаем на уху. Все равно ты совсем малыш. Давай. Пошла. Вот тебе и на прикол. Минус хвост. Я-то думаю, что это было? Поклевка или зацеп? Да это какой-то капец. Только забросил с первого заброса, опять минус хвост. Было 2 поклевочки. И окушок опять забрал хвостик. Ну ладно. Так, ну давай. Принеси нам окушка или щучку. Что это? Это зацеп, по-моему, был. Видели поклевка, друзья? Поклевочка была прям на камеру. Ну, в этот раз хотя бы хвостик на месте. Видите, все поклевки на волочение. На джиг туда бросал, практически нету даже поклевок. А на волочение на каждом забросе. Вот, ребята, есть рыбка. Что-то засек. Опять такой же зверюга. Щупачок. Причем на волочение. Схватил. Так, подруга, уходи. Таких нам не нужно. Смотрите, друзья, 3-я приманка. И что же здесь еще скажешь?
Такие поклевки прям жесткие. Может быть, попробовать размер поменьше поставить, а? Уже третью приманку откусили хвост. Ну, сейчас посмотрим. Наверное, еще поставлю раз. Такую же. Если откусят, буду что-то думать. Так, где же? Вот. И здесь. О, что это было? Что ли опять поклевка? Если минус хвост, то я этого не выдержу. Нет, все на месте. Хорошо. Хотя бы одного засечь, посмотреть, что там. Я думаю, куски небольшие. Играются. Видели поклевка? Опа, исход, друзья, сход. Но это уже щучка была. Щучка, но небольшая вроде бы. Видите, как жахнула? Прям возле самой лодки была поклевка. О, это вроде бы рыбка покрупнее, друзья. Да, так и есть. Щучка. Все-таки жахнула. Но это уже более-менее. А ты, подруга, пойдешь на уху. Уже тебе не избежать. Этого все. Так, отдай приманку. О. Ну, уже хотя бы получше. Щучка. О, есть еще одна подруга, такая уже более-менее размер. Ну, по крайней мере, лучше, чем те, которые были. О, опа, и отпала, смотрите. Иди сюда, подруга, покажу тебя людям. Ну, такая щучка. Грамм, наверное, 600-700. Небольшая, но приятно. Ты, подруга, тоже идешь на уху. Видите, все-таки рыбка в этой забоке есть. Правда, не крупная, но все равно поклевки есть, и это радует. Приятно ощущать поклевочку жадную щучки. Я думаю, вот что если попробовать поставить приманку покрупнее? Может быть, и щука будет клевать крупнее.
сейчас еще пару проводок и думаю поменяю приманочку. А то как поставил с утра, так уже часа 2 на одну приманку и ловлю. Слетела приманочка. Наверное, нужно заменить, а то пару щучек поймал и уже все. Уже начинает слетать. Здесь мужики проплывали возле меня, так рассказывали, что с утра попали на клев окуня. Мол, окуня были красивые. Но у меня тоже был один окушок. Сошел прямо так, возле лодки. Окунь, конечно, красивый. Хотя бы одного поймать бы. На улице тишина, ветер успокоился. Классно так. Лодки все разъехались. Время уже сменить приманочку. А то солнышко зашло за тучи. Думаю, поставлю такой твистерочек яркий, желтенький и беленький хвостик. Может быть, она хочет яркий цвет. Еще немножко побросаю на этом месте, и есть планы переплыть вон туда. Там вроде бы глубина побольше. Коряжки вон вижу есть. Интересно еще там попробовать. А то я как стал, плюс-минус 10 метров вправо, влево и все. Так, плывем в поиске щук. На том месте, где были поклевки, попадалась щучка, клев притих. Сразу приехал, можно сказать, на каждом забросе были поклевки. А вот уже с полчасика бросаю, тишина. Даже мелких стрючков нету. Так что нужно где-то щучку поискать. Ко мне уже приплыл дядь Толя. Вон он где-то за мной плывет. Он пробовал рыбачить на фидер, на покаток. Белая тоже закрыла рот. Погодка сопутствует нам, но рыбе что-то не нравится. Вот такие вот дела. Еще пару часиков на рыбалку есть, а потом нужно обратно подниматься вверх по течению на базу. Нужно еще разбить лагерь, поставить палатки, приготовить что-то покушать. Но еще пару часиков есть и попытаемся что-то поймать. Я уже поставил такую приманочку побольше под натуралку, виброхвостик. Может быть, чем больше приманка, тем крупнее будет и щука. Красиво играет. Ну,
посмотрим, что он нам даст. О, а вот, друзья, есть и щучка на новом месте. Только бросил под самый берег. Бац, такой удар. И сюда, подруга. Хопача. Ха-ха. Вся в пиявках. Злюка. Давай, подруга. Пошла. Щучка маленькая. А вот, друзья, и что-то более-менее. Да, щучка. Сразу заброс следующий после поклевки. И щукой жахнул. Ой, иди сюда. Ну, это уже забирательная щучка. Такую уже можно и забирать. Два заброса, две щуки. Уже хоть немного, да и веселей. Ну такая, наверное, грамм 700 щучка. Пойдет. А ну-ка давай. Может там еще щуки есть. Конечно, сомневаюсь, но всякое может быть. Кстати, две щучки поймал на джиг. Вот эти последние. Я передвигаюсь дальше. Активную рыбку с места забрали, если она есть. Обросали. Есть там, поклевки нету. И переходим дальше. Не люблю целый день стоять на одном месте и мучить одну-две поклевочки. Вот, наконец-то дядь Толя прет. Хорошая, дядь Толь? Небольшая щучка, грамм 600, вижу, или 700. Не крупная. Кстати, дядь Толя поймал щучку на колебалку. Зимой на колебалку первый раз слышу, чтобы ловили так. Но зимой, как правило, силикон работает, а колебалки интересно, интересно. А я вот предлагаю попробовать крупный силикон. 3,5 дюйма. А почему бы и нет? Спиннинг собран, силикон есть. Такая ямочка классная. Омут получается. И глубина метров 7. Это выходит остров. С той стороны идет русло. И вот с этой. Такой цвет интересный. Новинка. Вот первый раз взял попробовать. Ну, посмотрим, как он себя покажет. А вот и есть она, фаворит. На крупный силикон удубасила. Хорошая щука. Слышно, хорошая. А, судак. Судак.
такой удар был классный. О. Жахнул приятно, конечно, судачок. И судак здесь есть. Ничего себе. Сам не ожидал. Ну, правда, не очень крупный. Вон дают жару. И куда спешить? Без понятия. Непонятно. Таких здесь полно. Куда и чего? О, сейчас немножко потрясет. О, еще один идет. Куда Да, спешить? я без понятия. Опача. Ладно. У-ху-ху. Бесплатный аттракцион. На крупный силикон больше поклевок не было. Будем продолжать искать щучку на маленькие приманки. Места здесь, конечно, красивенные. Природа совсем не такая, как у нас. Хотя, казалось бы, разница всего 200 километров. Ну что такое 200 километров? Это реально фигня. Но разница в природе замечается сразу. А вообще мне нравится, класс. Куча разных заток, заливов. Да и рыба здесь есть. Ну, просто сегодня она не очень хочет клевать, но она есть. Это все старое русло реки Днепр. Основное русло проходит немножко ниже по течению. Получается, это старик, он выходит из Днепра, делает круг и опять вон там ниже впадает. И рыбка сюда заходит. Щука есть, судак, белой полно, караси, сазаны. Ну, что-то нам пока что не удается поймать хорошую рыбку. Только мелочью балуемся. На основное русло мы решили не выплывать, ну, потому что на таких лодках это реально смешно. А сейчас движемся в затоку, где у меня были поклевки щучек. Еще примерно с полчасика побросаем, посмотрим, как будет клев. И потихоньку будем двигать на базу. Нам еще подниматься вверх по течению километра 2-3. Еще здесь полно вот таких вот необитаемых островов. Люди туда попадают очень редко. Ну, потому что, чтобы попасть на остров, нужно переплыть реку с одной стороны и со второй. И как бы остаются такие места, где люди не успевают мусорить. Полностью дикая природа. Казалось бы, на одну сторону, видите, цивилизация, а на вторую уже дикая природа. Ну как цивилизация? Это просто дачи здесь. Кто-то понастраивал. Плотики, такие кладочки поделали, чтобы рыбачить. Стали мы с дядей Толей затоку, где у нас поклевала щучка. Точнее у меня, дядя Толя не попал. Попытаемся еще здесь вымочить пару поклевок. Ну, интересно, здесь же должна быть и щука покрупнее. Пробовал, бросал крупные приманки. Тишина вообще. А вот и еще одна подруга. Таки схватила.
на волочение. Опача, иди сюда, иди. Видели? Ну такая щучка. Маленькие, нету крупных. Давай, подруга, со второго раза жахнула. Красиво. Ну, в этот раз не на волочине, а на джиг. Первый раз мимо. И со второго догнала. Так, открой рот, подруга. Упс. Опача. А худая какая вообще. Кушать надо. На удивление удалось заработать еще пару поклевочек здесь в затоке. Уже темнеет на улице, так что пора собираться. А нам еще 3 километра вверх по течению плыть. И это все на веслах. Любишь с горочки кататься, люби саночки возить. Километра 3 нам идти, да, дядь Толь? Километра 3 идти вверх. Мінімум. Жесть. Не тільки з гори. Чувствую я. Мы немножко подкачаем руки, пока дойдем. Мы вот с дядей Толей подумали, нам же все равно подниматься 3 километра. Так почему же не попробовать поймать щуку на троллинг? Прицепил воблер, забросил удочку и пошел. Пускай он тащится за лодкой. А вдруг? Кстати, я когда-то на Десне так поймал щучку. Небольшую, но поймал. Так, забросил удочку вот сюда и пошел. Если будет поклевка, это заметно сразу. Фрикцион отпущен. Воблер заглубляется до 1,5 метра, так что самое то. Мы будем плыть по косе, на глубокий участок выплывать не будем, потому что, во-первых, там струя, а во-вторых, там щуки сейчас нету. Щука вся на мели. Доказательство этому наша сегодняшняя рыбалка. Щука клевала примерно с глубины 2 плюс. А хотя нормально плыть, легче, чем на Десне. Я думал, что будет хуже. Посмотрите, ребят, какая красотища. Солнышко показалось опять. Класс. Ветер утих. Почти утих. Наконец-то мы добрались на базу. Слава богу, успели до темноты. Сейчас нужно что-то приготовить покушать, расставить палатки и, наверное, ложиться спать. Потому что рано встали. Я лично встал час ночи. Еще пока добирались, так что устали все. Сейчас что-то приготовим поесть и будем заваливаться спать. Забрал домой вот таких 5 щучек и небольшого судачка. Даже не домой, я думаю, что сейчас мы щучку и судачка зажарим или сварим уху. Ну, конечно, не тот размер, за которым мы ехали, но тоже пойдет. Наконец-то наша уха сварилась. Почистили пару щучек и получилось как раз. Ну и на этом, ребята, мы закончим.
будем ужинать и ложиться спать. Всем спасибо за просмотр, лайк, подписочка и до встречи!